Мої вітання. Програма Окрема думка сьогодні в ефірі на телеканалі ТВА. Сьогодні не звичайний формат, адже ми говоримо про ті трагічні події, які сталися в нашій державі минулого тижня. Продовжуємо розслідувати ці події. І сьогодні у нас дійсно доволі цікаві гості. Я хочу представити їх: це Павло Осичанський, полковник, начальник управління центру спеціальних операцій Альфа СБУ, командир групи. Однієї з тих, яка брала участь у подіях. Добрий день. Добрий вечір. а також Андрій Супрун, генерал-майор, начальник центру спеціальних операцій Альфа служби безпеки протягом 2009-2012 років, тобто колишній вже командир цієї групи. Е Павло. Перше питання до вас. Нам відомо, що саме ваша група у кількості там близько 10 осіб брала участь у силових операціях, зокрема в. Будинку профспілок. Розкажіть, будь ласка, що ви робили і які завдання вам були поставлені? Я дозволю немножко уточнити. Наша група в кількості 25 чоловік. Основна задача була обезпечення площадки на Європейській площади, прибиття основного составу групи подразделения центру. И в момент проникновения на объект это тыловое охранение и обеспечение выхода и захода всего подразделения с целью эвакуации. Що, що робила ваша группа и коли? Я так розумію, мова про події з 19 на 20 лютого будинку. Проспілок моя группа обеспечила на Європейській площаді периметр. охранения прибытия основной группы. И в момент э, проникновения на объект э, было тыловое обеспечение э, основной группы. Я как командир подразделения э, для с целью рекогностировки поднялся на крышу с э, передовыми э, группами, где э, стал свидетелем следующего. В момент мы поднимались со стороны комитета профсоюзов, со стороны улицы Крещатик и гостиницы Крещатик, с торца здания. Когда мы уже подошли, ворота во двор Дома профсоюзов были открыты. Проход проделали сотрудники подраздел... милицейского подразделения, но без знаков различия идентифицировать э, однозначно, ну, как бы сейчас не берусь, потому что не обладаю информацией. Разумело, Мы далее. их э, встретили, они уже были на четвертом этаже, где конкретно произошел разговор о том, что это задача и цели. Основная эта цель э, проникновения на этот объект была такова, что... По информации, которая проводилась на оперативном совещании перед проведением этого мероприятия, на пятом этаже дома профсоюзов находится значительное скопление оружия самодельных взрывчатых веществ и коктейлей молотого. То есть там как бы цех производства этого. И поэтому основная задача была это захват данного вооружения и средств взрывания. Но... Чем вы эту задачу? Когда мы поднялись на крышу, начали проделывать там, инструктаж, простите, я сразу по, по, по делу основной инструктаж мы в безоружных людей не стреляем. Ежели в отношении нас проводятся какие-то действия, там мы применяли травматическое оружие. Огнестрельное оружие это есть же есть заложники, либо же по нам ведется стрельба с огнестрельного оружия. Вот такой вот был инструктаж до начала мероприятия. Чевы вы э, огонь в огонь на уражение протягом всего? Э, э, Моя группа и те группы, которые находились наверху, вот свидетелям события, я стал, если позволите, более кратко, при проделывании прохода чердачного помещения крыши на дистанции порядка 15 метров выбежал человек, замахнулся коктейлем Молотова. В этот момент группа с травматического оружия открыла по нему стрельбу. Это было оружие с применением резиновых патронов. Он успел забежать за чердак, когда мы обошли это чердачное помещение и решили спуститься вниз, человек, отступая, поджег лестничный марш, то есть обеспечив тем себе отход. Лестничный марш уже горел, поэтому вот... Первая группа, с которой я находился с целью рекоменсировки, она уже искала другой вход со стороны институтской и туда в сторону костельной. Чи вдалося вам спуститься с даху на повороте <свяк> Будинку Простого? Я скажу так: с первой группой я прошел на технический этаж, но чем больше мы там находились, остальная группа спустилась, насколько мне известно, это до седьмого этажа но действия отступающих были такие же они сжигали за собой лестничные марши обеспечив себе отход тех людей которые вот свидетелям которых я стал находясь на крыше которых находили в помещении дома профсоюзов там спящим, их выводили через крышу и выходили и выводили через эвакуацию, через запасной вход, через который мы заходили. До какого поверху вы дошли и еще было Дали По моей информации, группа дошла до седьмого этажа, чтобы я не ошибался. И произошло большое задымление. Мы одели противогазы, доложили руководителю о том, что дальше работать было невозможно, нам дали указание отходить. Того, кого мы находили, мы выводили. Те, кто находили внутри, увидели у ребят огнестрельное оружие в руках, они говорят, а чего это вы с автоматами? Бойцы говорили о том, что проводится антитеррористическая операция с целью такого-то. А, тогда дозвольте нам и ты. И ребята разрешали уходить. То есть мы выполняли основные принципы и законы, которые не нарушали. Скажите, пожалуйста, вы вышли из про профспилок, потом ваша группа брала участь в операции 20 числа, скажем. Наша группа после того, как мы отработали вот те события, о которых я рассказал, вернулись на улицу Владимирская. Нам была поставлена задача, поставлена задача находиться в администрации президента. Мы некоторое время там находились. и тут же вечером была поставлена задача передислоцироваться обратно на Владимирскую. Не успели мы там побыть. И вот мы нас опять перебросили для обеспечения безопасности, Госпіталя на вулиці Лівська дуже коротке питання і коротка відповідь. Підсумок нашої першої частини, бо підемо зараз на рекламу. Чи застосовували бійці вашої групи Альфа зброю на ураження бойовими патронами? Я, я берусь сказати за ту групу, яка обеспечувала прикриття? тыловое? Однозначно нет. Из э, за тех ребят, с которыми я находился на техническом этаже, этого я не видел. Но из разговоров с теми очевидцами, кто принимал участие и дошел до седьмого этажа, э, они тоже не применяли. Если и применяли, рассказывали только травматическое резинострелы. Дякую. Мы продолжим нашу разговор после короткой рекламы. Залишайтесь на ТВ. Ну, Кроме думка в прямом эфире на э, канале ТВА и... Ми говоримо із командиром діючим груп спецпризначення Альфа, а також із колишнім командиром всієї української Альфа до 2012 року. Андрій Супрун. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи за вашими даними, ви напевно знаєте всіх командирів груп, всіх співробітників, чи застосовували вони вогнепальну зброю на ураження? Як ви взагалі оцінюєте те, що сталося 10 січня в нашій країні? Я скажу одразу для телезрителів. что я нахожусь в этой студии не для того, чтобы взять на себя, отбелить подразделение, не для того, чтобы его защищать. А основная моя задача присутствия здесь, чтобы прекратился беспредел по отношению к семьям сотрудников, которые, я считаю, не имеют никакого отношения к тем действиям, которые подразделение проводило. Я призываю, так же, как и призвал правый сектор всех, и осуждаю, когда э, страдают сотрудники. Мы не можем этого допустить, поэтому я нахожусь в этой студии с таким вот основным мессенджем, который я хотел бы послать телезрителям и тех, кто нас будет слышать только или и видеть и слышать. Что касается вашего вопроса, моя оценка однозначно негативная, потому что само введение высшим руководством службы, а потом и державы, самой операции «Бумеранг» есть а, той, спичкой, которая зажгла огонь настоящей войны. До этого были все действия, которые я тоже не могу оправдать со стороны Беркута, но это был, знаете, как я говорю, такой уличный бой. Да? Уличный бой без применения э -э вещей, которые могут повлечь... Э -э ну, забирание жизни, скажем, граждан. Да? То, что там уже сотрудники, некоторые переходили играть и доводили до таких действий, то это именно уже было ну, на уровне садизма в моем понимании. Что касается э, подразделения, могу сказать одно: это самое высокоподготовленное, самое высокопрофессиональное подразделение в Украине. Я до момента 19 числа, всегда гордился, что я служил в нем с 95 -го года, что занимал разные руководящие посады в этом подразделении. Сегодня могу сказать одно: пока не будет проведено служебное расследование, моя гордость приостанавливается, потому что мне стыдно за подразделение, которое, если не дай бог, могло применить оружие по мирным гражданам. Все сотрудники знали, что я и их коллеги, которые сейчас пенсионеры, стоят со стороны Майдана. Мы занимались этой позицией. Я Имею три наградных ствола. Я ни один из них не достал сейфа специально, чтобы не спровоцировать действия, которые могли бы повлечь рядом стоящих со мной людей, которые не имели оружия. И мы, не, все, кто бывшие сотрудники, ходили туда, поддерживать людей каким-то своим опытом, Оргаз, организовывали охрану, организовывали продукты питания. Я уже не говорю там, что вся моя семья этим занималась и всех, кого я как бы знаю. Дякую. Вот, а да. Павло, питання до вас. Что вам известно про дії снайперов Альфы, в частности, про группу подполковника Бачкивского и спозвунным «Мирон»? На сегодняшний момент вчера был осуществлен поджог дома одного из сотрудников этого подразделения. Наше подразделение сейчас занимается обеспечением безопасности семей. Снайперского подразделения в момент нашего общения сотрудники оружие на поражение не применяли. Есть, он вам про розповідал. Они мне рассказывали об этом. Они рассказывали также о том, что они наблюдали сотрудник людей, которые в развалочку выходили на крышу. Готовили места для э, стрельбы, но когда слышали переговоры сотрудников снайперского подразделения о том, что их идентифицировали, и э, они быстро собирались, и некоторые вещи бросали и уходили, э, допустим, не мне. Ну, не своим женам они врать не будут, но, но там и дети, понимаете. Поэтому вот то, о чем говорят ребята, они, наше подразделение снайпера, это контрснайперское, он в тот момент занималось только э, информативно, находили места, откуда могли стрелять. То есть, если нужно, и для следствия, то э, люди расскажут, как это было, если кому-то нужна правда. то це правда буде і для вас, і для нас зафіксований і оприлюднений радіообмін групи підполковника Бичківського Мирона. Про що свідчить на ваш погляд? Багато хто трактує його по різному. Ви трактуєте саме як контрснайперську боротьбу і спостереження за тими, хто веде зброю, хоча даються прямі вказівки, працювати з, з доповіддю, якщо виявлена людина із зброї. Чи відомо вам як відпрацювала э, снайперська група підполковника Бичківського Мирона? Скільки ага. було зроблено пост? яких по кому, может быть, то Со слов и с момента общения с сотрудниками и с Андреем, наше подразделение стрельбу не открывало. Я там не был, но uh, я... на а его? Это, это подразделение, снайперское, я говорю наше, то есть я за, за, за все ЦСО я есть подполковник Бычковский вам, что его группа и не застосовывала оружие на оружие? Нет, но ну, там было несколько групп, поэтому э, приданных. То есть мы э, находили места, но э, работало несколько групп, которые, э, видимо, такие же функции ставились. Но более предметно, я на этом совещании не был, но со слов вот, «с семьями мы общаемся», именно сотрудники, которые сейчас находятся под обеспечиваем безопасность, ребята говорят, они не стреляли. Вот видели, кто стрелял. По станции выходят. Вони их яким мужчинам? Были... Они идентифицировали людей, которые находились на удалении, которые ложились. Но когда наши сотрудники давали по радиосвязи э, координаты местонахождения, у нас связь была открытая, то э, видать э, у, Ті снайпера працювали со сканерами, і вони дуже одтуди у уходили. тих людей, які бачили в оптику снайпери групи підполковника Бичківського Мирона, вони були також зі снайперською зброєю і якимось чином споряджені як бойові підрозділи? Чи це були, скажімо так, умовно повстанці із якимись зброєю? Це було видно, хто вони? вы знаете, более детально и идентифицировать не говорили. Видели людей с оружием, видели людей, готовящимся стрелять, но когда проходила информация по их координатам, эти люди уходили. Вот, вот что, ничего добавить больше я не могу, ну, потому что вот Только такою інформацією обладає, ну оскільки радіообмін роботи групи підполковника Бучківського Мирона є у доступі, то ми через вас передаємо йому наше прохання ну, розповісти про роботу його групи і розповісти те, що розповідаєте ви, але вже безпосередньо від його як від командира. Я, групи. я, я вам благодарен э, за таку важливість э, в ефірі пообщатися з вами, пообщатися з тілезрителями, э, тому що. Мы не преступники. Если бы мы готовились к какому-то преступлению, то, наверное, я так предполагаю, что уже бы нас не было здесь. Вот для того, чтобы не было ни в Киеве, ни в Украине. Но у нас здесь семьи. Мы э, понимаем, что какая ответственность лежит и по, в соответствии с присягой, и в соответствии с законом, и в соответствии с э, По отношению к людям. Поэтому я благодарен вам за такую возможность, которую ви предоставили, щоб донести зрителям эту інформацію. Дякуємо. Ми, уход, ми уходимо на рекламу і повернемося, продовжимо розмову. Залишайтесь на товари. Окрема думка в ефірі каналу TV, і Ми говоримо із співробітниками, одним діючим, одним колишнім офіцерами е спецпідрозділу Альфа служби безпеки України. Андрій, е скажіть, будь ласка, наскільки вірогідна версія про те, що е ті, кого можливо бачила група снайперів Альфа і, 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 і ідентифікувала, могли бути, ну скажімо так, якимись снайперами-провокаторами або скажімо, негромадянами цієї країни, які спровокували бійню 20-го числа? думаю по я думаю что на эту информацию то есть на этот вопрос все- таки э, мог бы ответить э, комиссия могла бы ответить комиссия которая уверен будет создана по расследованию всего этого что могу сказать от себя как говорить участник с другой стороны баррикад, да что э, такую версию э, профессионалы потому что вы знаете что очень большую роль сыграли афганцы, люди, которые прошли войну, такую версию рассматривать, что это могли и быть провокаторы, и могли быть, как вы говорили, сотрудники спецподразделений, но других держав. Но у меня хоть подтверждающих каких-то фактов нет. Я еще раз говорю, что самое главное, это иметь доступ до, будем говорить, вооружения подразделения, иметь те пули, которые Майдан собирал, вы это тоже знаете. Вот. И этот вопрос, он получит однозначный ответ, и мы, все, все, общество узнает правду. А где сейчас оружие, яку мали э, оф, офицеры групп, которые работали в наверное, Павел знает. Да, на сегодняшний день мы выполняем э, постановление Верховной Рады. Э, подразделение находится в месте дислокации. Э, оружие находится на складах. Было такое указание Валентина Александровича Налывайченко. Мы его выполняем. Вопрос только в подразделении второго управления, которое занимается обеспечением безопасности участника уголовного судопроизводства. І членов сотрудників правоохоронних органів эти люди имеют оружие на руках, тому що выполняют обычную свою роботу, захищають людей. Питання до вас, добох. Чи можете ви гарантувати, що діючі офіцери української альфи відмовились би виконувати злочинний наказ, який вони можливо отримували під час цих подій? Я вам скажу, як бувши руководитель, Еще раз говорю, я с 1995 -го года в подразделении, я на разных руководящих посадах, тому я возглавлял кафедру, я знаю весь всю Украину, всех своих предлевых, я объезжал ее не раз. Я могу сказать, что это люди высокоморальные, это люди высококультурные, это люди образованные, и самое главное, что это люди очень целеустремленные. Многие из них получают и вторые высшее образование, знают языки, владеют разными профессиями, учатся другим. Я этих людей всегда считал и считаю, я же говорю, вот приостанавливаю пока, да, но считал и считаю, это элита, реальная элита Украины, элита спецназа, это гордость Украины. До того момента, конечно, вот что произошло. Я как сотрудник бывший, как офицер мне не стыдно, я заявляю и заявлял, что должны были отказаться, потому что сама операция «Бумеран» являлась тем раздражителем, той спичкой, которая повела и понесла эти же. Это мое личное, подтверждают, подчеркиваю мнение как офицер. А ваша думка, Капан Павлов? Вы знаете, я действующий сотрудник. Однозначно преступные приказы выполнять мы не будем. Но Видимо, по той информации, которая нам была доведена э, на э, оперативном совещании... Кто его проводил, до речи? Э, На совещании задачи ставили нам э, наши руководители Центра специальных операций. Присяжный. Э, Олег, присяжный? Олег Владимирович Присяжный. Насколько ему объективно, полно, э, неупередженно доводили информацию, настолько он нам и передавал. Если бы... Э, Опять же, даже тот инструктаж, когда э, выводили людей, однозначно в соответствии с всеми законами э, по безоружным людям оружие огнестрельное не применялось. Олег Присяжний сьогодні заявив в короткому коментарі, який вже продемонстровано у масс медіа що крові на руках української Альфи немає, ви можете Но. це підтвердити? Ну, я видел это, вы мне показывали, когда мы сюда приехали. Я это заявление видел только. Э, ну, я еще раз, вот, ну, можно, я еще раз это повторю, и вы все слышите. Моя задача семьи не трогать. Не дай Бог вы бы сделать, я остановлюсь на защиту подразделения x 7 Тогда я достаю и открываю сейф. Я призываю просто не довести, не дай бог до этого. Что касается заявления командира, я считаю, что командир обязан защищать свое подразделение в любой ситуации. Но, и такое же мое мнение. Так как Олег Володимирович говорил, я считаю, это по офицерскому должен написать рапорт, приостановить, он говорить в этим рапортом руководство свое подразделение, туда допускается комиссия и проводится всесторонняя, объективная, Расследование в эту комиссию должны обязательно войти те люди, которые были на Майдане. Это афганцы, это профессионалы. Мы их знаем и мы можем рекомендовать. Это самообороны люди. Там тоже есть профессионалы, бывшие и обязательно это правый сектор. Это та организация, которая занимала активную позицию жизненно, занимает и я уверена будет занимать. И там тоже есть специалист. И мы тогда этот градус понижаем в обществе и мы тогда будем все знать, что мир будет надолго в этой стране. лучше применю слово «навсегда». Скажите, пожалуйста, так само думают співробітники Альфа, які, ну, скажем, не в центральном аппарате, а те, которые расширены в других регионах нашей страны, в частности, в автономной республике Крым? Какие у нас настроения у них? Я могу опять же сказать, как бывший керівник, что подразделение возглавляет очень достойный офицер. Это генерал-майор. Юрий Алексеевич. Юрий Алексеевич Котовский, Котовский э, человек для меня, который был другом, для меня человек, который занимал и занимает, я думаю, законно пока эту посаду, в том плане, что зная его мысли и зная то подразделение, это одно то же из лучших подразделений, как и командир лучше, так и подразделение. Она всегда занимала на всех говорить, международных состязаниях. Змогания, да, первые места. Это, да, я думаю, что они занимают украинскую позицию, и в это хочу очень верить. Я уверен даже, я так бы сказал, что они занимают украинскую позицию. И то, э, та ситуация, которая разгорается в Крыму, я думаю, что мы можем рассчитывать на подразделение, что оно будет защищать территориальную целостность Украины. Вы это подтверждаете? Однозначно, потому что у нас все люди вменяемые, адекватные и верны присяге. Дякуємо, дякуємо. Це була окрема думка на каналі ТВ. Тримайтеся у эти нелегкі для нашої країни і часи. Слава Україні.